затронем тему более серьезную. Искупление грехов, искупление. Искупаем зло свое с исступлением. Смотрит Бог с высот на нас, с милосердием. Видит, каемся пред Ним мы с усердием. Яро молимся в пылу покаяния, ждем за это у Христа подаяние. Долго плачем у икон безутешные, отгоняем от себя мысли грешные и выходим из церквей с облегчением и опять идем грешить с исступлением. Вот так и копятся страдания вечные, эти адовые круги бесконечные. Что ценит мир? Богатство и разврат. Чем дорожит? Предательством и скверной. Как пышен безрассудство маскарад, и чванство стало ношей непомерной, фиглярство напрочь вычернило душ, как ханжество заполнило сердца, фиглярство напрочь вычернило души, как искажен весь замысел Творца на всем пространстве благодатной суши. Каков итог? Лишь нищенство и срам, лишь лихоимство, глупость и порочность. Не к этим мы стремились рубежам, себя стократ поиспытав на прочность. Не эти мы лелеяли мечты, другие были миссии и цели. Хотели братства, правды, чистоты, но не смогли, похоже, не сумели. Вокруг лишь разобщенность и вражда, жестокость и тупая жажда власти. Как горестен итог труда, когда победы нет, а только лишь участие. И Станислав Пак. «Кто пьет вино, тот мудр», — сказал Омар Хайям. «И эта истина как никому подходит нам, поскольку только пищевод укажет к правде жизни брод. Я вас любил и не любил, я вас боготворил и ненавидел. Я помнил вас всегда, но я забыл, что вас всегда другую видел». Песня на стихи Татьяны Гордиенко «Когда я уезжаю от тебя». Когда я уезжаю от тебя, свою тебе я оставляю душу. Она тебе звучит, бери и слушай, как слушал дождь в начале октября. Когда я уезжаю от тебя, когда твоих не чувствую я рук, мне не хватает воздуха и света, как осенью весны, а в зиму лета. И мир бледнеет и немеет звук, когда твоих не чувствую я рук, когда тебя со мною рядом нет, мой ангел на твои нисходит плечи, тебе в пути он зажигает свечи и шлет молитву тихую во сне. Когда тебя со мною рядом нет, когда ты нестерпимо далеко, а на дворе и снег, и непогода, тогда прошу с мольбой у небосвода, чтоб у тебя слагалось все легко. Когда ты нестерпимо далеко, когда ты
тебе нестерпимо далеко. Спасибо. Еще одна песня на стихи Татьяны Герденко. «Уйдет и август». Уйдет и август, и сотрется след, и осень призовет тепло к ответу, предъявит счет сияющему лету, и послит в безвременье и лет все честь по чести и по этикету. Соленый привкус первых холодов останется до нового цветения, и летний бриз незримой легкой тенью прибудет в кладовых глухих дворов, где обретет защиту и спасенье. Клёкот журавлиный, мне ни в любви не надо половины, ни в ярости заклятого врага, ни в рыке волн, ни в пенье соловьином. И потому, слагая день ко дню, и в зеркале времен отображаясь, шагаю смело в осень, улыбаясь, по солнечной московской авеню.